BMW-321 автомобіль середнього класу німецької компанії BMW 1938-1941 років, що прийшов на зміну моделі BMW 320, хоча зовні вони мало відрізнялись. Модель збудували на скороченому шасі моделі BMW 326 та запозиченому модернізованому шестициліндровому верхньоклапаному рядному моторі з двома карбюраторами об'ємом 1971 см3. кубічний. Також з 320-ї запозичили чотирьохстопінчату коробку передач. Автомобіль Зганявся від нуля до сотні за 35,5 секунд. А максимальна швидкість становила 115 км на годину. Тож рім'яновий період, що е, на слід з'явився автомобіль Упіль Супер 6», баварські моторні заводи фірма БМВ починають випуск свого автомобіля модель «321». Но так как все-таки отдавая дань своему трудовому прошлому, как фирма BMW, как производитель авиационных двигателей, все-таки баварские моторные заводы тяготели более, к более спортивному стилю, более спортивным автомобилям. И, соответственно, вот модель 321 получила вот такие вот более спортивные очертания. Во-первых, автомобиль был двухдверный, то есть считался более скоростным, более спортивным автомобилем. Все-таки Opel, это автомобиль был, можно сказать так, семейный, а можно сказать, BMW, это, так сказать, вот 321 модель, это будущее э, автомобили фирмы BMW, так называемые родстеры. Это еще, конечно, не родстер, но, тем не менее, уже достаточно мускулистый спортивный автомобиль. Выпускался как э, до Второй мировой войны, так и после окончания Второй мировой войны. В силу своей достаточно сер... хорошей популярности автомобиль достаточно еще долго, на протяжении пяти лет, именно ничего не меняя, выпускался вот в таком виде после окончания Второй мировой войны тоже.